Жалобы клиента на стук в ходовой. Диагностируем ходовую, все хорошо. Сам сажусь за руль, еду по ямам, все хорошо. По брусчатке все хорошо. И тут в один момент я ловлю легкое постукивание, похожее на вибро с телефона в районе рулевой колонки. Для подтверждения беру, обхватываю рукой верхний кардан и слегка дергаю рулем и нижний. И вот тут я уже точно убеждаюсь, что стук именно в карданчике. Вверх-вниз нету, по бокам есть. Так, нормально. С этой стороны. По бокам тихо, вверх-вниз тихо. Так, нормально. Здесь еще раз. Вверх-вниз. Вот. А по бокам тихо. А вверх-вниз.